Кажется, этим нельзя насладиться. Нельзя. Да? Какой-то кемпинг. Тут вот прям дома на колесах стоят. О, это красота, это просто красота. Ради этого стоило, я думаю, сюда ехать. Там нет таких волн. Такой песок. Хотим дойти, там вот какой-то хвостик есть побережный. Хотим до него дойти. Как страшно. Ужас. Аж заворачивает. Это волны, вот это мощь. Вообще мощный. То стихает, то... Ужас. Аж жутко становится. Ой, на этих вот летают. Либо здесь какой-то резкий спуск делает. Просто, наверное, сразу по грудь идет. Я думаю. Здесь видишь, как волны разбиваются. А там мелкий. О, аж с ног сбивает. Это мощно. Это мощно. Вообще. Там кто-то еще на лебеде розовом плавает. Такую. Ну хотя дальше, видишь, так не чувствуется. Оно возле берега такие мощные разбиваются. У меня аж платье намокло чуть-чуть. Блин, до того хвоста еще 20 километров в час. На, сними меня, я побегу вдали к морю. Такая счастливая, такая ставка.
давай сюда.